едет. Сейчас. Стоим здесь. Ого. Хорошо звучит, да? Так быстро. Да. На нас что, не наедет хоть? Давай сделаем быстрее. Кто? Да, включена. А ну, этот газ выключен. Или там без разницы, в принципе. Давай с места стартани, подожди, Димон. Погазуй. А ты на кнопку нажал, да, на какую-то? А ну погаз... А ты нажал этот парк. Давай с места. Давай. Ого. Нормально звучит, да? Быстрее. Второй раз. Классно. Да. Классно. Машинка. Да. Папина машинка. Папин... Папина машинка. А ну давай, папина масынка, да? Папина машинка. Масынка.